руководителям ООН, организации исламского сотрудничества, Госдепартаменту США, Европарламенту на взрывно опасную ситуацию, которая сложилась в нашей стране вследствие вопиющего беззакония, произвола и насилия творимых властью Казахстана и чреват еще более тяжкими бедами и трагедиями для нашего народа. Дать недвумысленную принципиальную оценку действиям государственных органов Казахстана которая насильственно подавляет социальную напряженность в обществе, расстреливая мирных жителей и массово преследуя активистов гражданского общества. Признать закон о национальной безопасности, принятый Сенатом без обсуждения общественности и мажориса парламента 6 января 2012 года во время парламентских выборов, подготовленный соответствующий Международному пакту гражданских и политических прав действия, принять участие в независимом международном расследовании трагедии 16 декабря 2011 года в городе Женозене и поселке Четпе, признать находящее заключение оппозиционеров, а также активистов, бастующих нефтяников Полиция заключенных потребовать немедленного освобождения Владимира Козлова, Серика Сапаргали, прекратить уголовное преследование Жанбалата Мамая, Балата Атабая, Сактаганова, Жаргасинову, Ирмаханову, Дазмагамбетову, Уткилова, Тулетаеву, Нефтяников, Ажигалиева, Сактаганова, Ангарбаева, Лукбанова, Юсупова, Карашаева. Прекратить уголовное преследование Айнура Курманова, Есенбека Утишбанова, профсоюзных общественных деятелей, розыси, правозащитника Вадима Курамшина, а также Арона Атабека и Айдоса Садыкова. И еще 27 марта начинается судебный процесс потребовать немедленного освобождения, оправдательного приговора, а также извинения за то, что их лишили свободы всех арестованных по железнодетским событиям, а, а всех виновных, настоящих государственных преступников, виновных в кровавой трагедии, привлечь к уголовной ответственности, Кто за данную резолюцию прошу поднять знак поддержки и протеста. Принято единогласно.